Когда вода попадает с бактериями и грибами в организм человека, то производя свои токсины, они, естественно, будут и размножаться в пищеварительной системе, и токсины будут всасываться в системный кровоток. И у нас есть очень интересный индикатор у терапевтов, это поджелудочная железа, которая фактически является индикатором чистоты крови. И если чуть больше токсинов попадает в кровеносное русло, то начинает так хронический панкреатит, начинает о себе давать знать, он как индикатор показывает, ага, эта вода не очень хорошая, этот продукт не очень, эта комбинация не очень хорошая. Но это не всегда видно макроскопически, почему? Потому что человек идет на УЗИ, у него не было никогда болей в области э, в эпигастрии, не было никогда болей, связанных с поджелудочной железой, а на УЗИ ему говорят, хронический панкреатит есть. То есть он далеко, то есть в этих условиях далеко не всегда. Поджелудочная может показать, что реальное качество продуктов и воды, которые употребляется, оно высокое. Что эти продукты безопасны для здоровья. А поджелудочная железа ⁇ это железа, которая обеспечивает, во-первых, переварение практически всех компонентов пищи и белков, и жиров и углеводов. И выключение этой функции делает человека голодным. В том числе... Поджелудочная помогает э, проникновению сахара в клетки, а это самое экологическое чистое топливо, которое сгорает до углекислого газа и воды. То есть это продукты жизнедеятельности, которые наиболее легко удаляются из организма без последствий. Просто человек дышит и одновременно освобождает от этих продуктов жизнедеятельности свой организм. В то время, что когда не хватает углеводов, организм переходит на более грязные источники энергии. Это жиры, это белки от которых образуются ну, токсичные э, ацетон, э, кислоты, мочевая кислота, которые нарушают работу и в принципе э, э, организма в целом и различных органов, начиная почки, суставы, матка, простата, это все начинает лететь из-за того, что слишком много токсинов образовалось в организме на грязном обмене веществ.